Вот он такой вот вина. Вот вокзал. Цикал да. Чик. Что скажешь? Как тебе погодка? Холодно. А, так нормально. Ну что ж, мы оделись в нашем номере. Теперь отправляемся в путешествие по городу Львову. Будем смотреть место достопримечательности. Вот, смотрите, она такая красивая. Даже находясь с тысячи километров в городе Днепропетровска, оторваться от интернета невозможно. Контакт рулит. wi -Fi. Тут есть Гендель один, Дубляна. Мы заказали... А, сейчас пока заказали. Мы заказали борщ, салат, Коньяк, сок, хлеб. Вот еще коньяк и сок. Ну а я себе заказал картофель фри с куриной отбивной. Еще и огурчики положили. Кетчуп, сделали. Так. Да. И все это обошлось нам. Спасибо. Крышечка Кену. 80 гривен все это обошлось. Самое дорогое здесь коньяк и сок. А все остальное, в принципе, нормально. Нет. Так, где мы находимся? Мы находимся на центральной аллее. Сзади нас. Один из да. самых известных, самых красивых и популярных э, оперных театров. Вот так вот он выглядит. В городе Львове. Вообще в мире. Так выглядит центральная аллея. Вот так вот, так вот выглядит город Львов. В вечернее время суток. Красотища! Сейчас пойдем дальше снимать. Как тебе в первое впечатление? Мне нравится. Нам сказали идти прямо-прямо-прямо-прямо. Рівно. Рівно. Так. По місцевому йти рівно. А коли ми побачимо трамвайні колії, повернути наліво. Ось вони трамвайні колії. От йдуть звідси. і ми йдемо вон туди. Какое-то здание проходим. От... Типа какое-то, наверное, церква, что ли. Вообще Львов славится різними церквями. Так что готовься видеть много церквей. Идем вдоль Коли. Киев. О, какой же Киев. Львив. Мисто Львив. Киев. Зашли в магазин сувениров. Я купил себе перчатки. Купили себе еще что? Тарелку маме купили. Сейчас не перчаточки. Не, не попадает. Сейчас мне тут перчатки такие забьется, не будет тепло. Может, ты на каток идти сразу? Вот такие у перчаточки. Мы находимся на какой-то из площадей города Львова. Здесь вот так вот. Красиво, в принципе. Что, будем курить? Да. А кафе? Здесь мы собираемся купить сувениры. Ой, на себя. А я тебя снимаю. Добро и счастье до вас и до ваших земель. И в дарунок от меня у вас звучиться песня? Mm -hmm. Від нас двох козачків для тої гарно цього Город Львов, город кафе Центральная аллея Идем, смотрим Люди гуляют Такой вот кафурик Можно, можно зайти а? в один из Переулочков Здесь так вот именно красивенько, светло Крутотенько Сейчас пойдем, посмотрим, что там дальше лекарня вот это вот типа площадь площадь рынок, на который нужно обязательно побывать полная темень. Вообще, ну одно, какое-то здание светится красивое. Ну вот и закончился наш... Вот, заберу. вот и закончился наш первый день путешествия по городу Львову. Мы прогулялись, мы посмотрели центральные достопримечательности, побывали в нескольких генделях. Вот. Завтра продолжим уже по более интересным местам.